أشهد أن لا إله إلا الله. Основной принцип жизни – поддерживать связь с Аллахом и находиться в обществе богобоязненных людей. Меня Галина зовут, я родилась в Белоруссии. Жила с родителями, мама постоянно говорила про Бога, что нужно жить ради Бога. Маленькая, когда ты живешь, ты эти вещи не понимаешь. Потом столкнулась во взрослую жизнь, естественно, жизнь пошла другая, которая как в грехе у всех, наверное. Ты сейчас уже, конечно, понимаешь об этом. И получилось так, что если я что-то неправильно делала, я попадала в такие ситуации, например, как авария или еще что-то, и я стала задуматься о смысле жизни, для чего я живу. То есть, если у меня что-то идет плохо, значит, я что-то неправильно делаю, нужно искать, того Бога, про который мама говорила. И, в принципе, Бог меня тогда вел, через любовь, чтобы, познавать такие именно, в трудные минуты, именно его познавать Бога. И я уже на этот момент чувствовала, что это как Бог, и Он мне очень сильно помогал в трудные ситуации. То есть в христианстве, естественно, я там молилась, все делала как положено. И в трудные минуты Бог, конечно, мне давал помощь, я это чувствовала. А потом случилось так, что меня мама сильно заболела, и я молилась о ней. И произошло, со мной произошла травма. То есть я была на море, и на меня упал парень. Он мне сломал позвоночник, то есть я не ходила, у меня был перелом позвоночника. И я лежала, я 3 года почти не ходила. И получается, что на тот момент я молилась, искала Бога, я думала, за что мне такое испытание, то есть я могу инвалидом остаться. Доктор сказал, что я вообще не встану, это на всю жизнь. И я продолжала молиться, с больницы выйдя, то есть облегчения никакого не было. И я стала просить Бога, где ты настоящий, потому что было много ситуаций, где там со священниками связаны, они на мои вопросы не отвечали просто. И я думала, где же он высший? И в этот момент я попадаю в Египет по болезни. То есть я случайно набрала в интернете, так как мне доктора наши российские не помогали, что помогает для позвоночника. И я, сразу мне поисковик нашел, что Красное и Мертвое море. Я раз 7 была, и я излечилась, то есть меня Аллах исцелил. И я поняла, что именно в этот момент, когда была болезнь, это есть настоящий Бог, то есть Аллах, ислам. Почему? Потому что я когда приехала в Египет, для меня было удивительно, что мужчина 5 раз в день делает молитву. То есть это было мое самое лучшее время в моей жизни. И когда я это увидела, то есть это не объяснить, это не передать, что я чувствовала, потому что я чувствовала, что Аллах со мной, Он меня исцелил. То есть когда я была в христианстве, этого не произошло. Произошло именно в тот момент, когда я увидела все в Египте, то есть ислам, какие люди, отношения другое, не так, как в России. И я поняла, что это есть высшее, то есть это настоящее, да, вот где он Бог, про который мне мама говорила. Потому что он меня поднял на ноги, он мне дал вторую жизнь, и я была просто, я не верила, что я когда-нибудь буду жить как прежде. Сейчас я хожу, то есть я могу, и поднимать, и это есть доказательство того, что, Аллах – это высшее, что есть. Когда я молюсь, когда сейчас в моей болезни, то есть я раньше молилась там лежа на коленках, сейчас я делаю, хамдулилля, земные поклоны, то есть для меня это очень важно. И я молюсь с такими словами, как Раби Кфирли, чтобы Аллах меня простил, хамдулилля, Аллаху Акбар, что именно со мной это все произошло, что я счастлива, что я делаю земные поклоны. То есть, и когда, допустим, бывает, что какой-то день, одну молитву не сделал, ты уже чувствуешь себя очень плохо. То есть, когда ты молишься именно каждый день, ты чувствуешь удовлетворенность, легкость такую, то есть тебе хорошо. И когда ты молишься, Аллах отвечает на твои мольбы. То есть нужно иметь очень сильную веру внутри, просить Аллаха, и Аллах все дает человеку, то есть исцеляет и отвечает на наши мольбы. То есть хамдулилля, что Аллах мне это все дал, то есть я восстановилась, исцелилась, и я очень счастлива, когда я молюсь, потому что я чувствую удовлетворение, связь с Аллахом, чистоту, умиротворенность. И хамдулилля, что это все случилось.
Аллаху Акбар.